Всем привет! Мы надеемся, что у вас уже появляется новогоднее рождественское настроение, что вы посетили ярмарки и рождественские рынки, о которых мы говорили в прошлых выпусках. И сегодня у нас снова новогодняя тема. Поговорим про всеми любимые елки. Поехали! Даты проведения новогодних и рождественских праздников в Украине и в Германии отличаются, но правила покупки елок и избавления от них одинаковые для всех. Давайте посмотрим подробнее. Для того, чтобы купить елку, в Германии люди отправляются на елочный специальный базар, либо в строительный магазин Баухаус, Баумарт и любые другие. Рубить деревья в лесу в Германии категорически запрещено. Штраф может быть в размере от 50 до 50 тысяч евро или даже вы можете получить за это тюремное заключение. Елку важно не только правильно купить, но и правильно от нее избавиться. Ее ни в коем случае нельзя выкидывать в обычный мусор. Следите за тем, когда елки появятся в районе вашего города. Вы увидите их на улицах. Дело в том, что муниципалитеты вашего района обязательно организуют сбор рождественских елок. Следите за вашими соседями, когда они будут вносить елку. И точно так же просто вынесите свою. Мы желаем всем вам чудесного, волшебного новогоднего настроения. Подписывайтесь на наш канал, отправляйте это видео своим друзьям и знакомым и помните, все будет доброе.